Друзья, вы как всегда на моем канале Варден. И внимание, это первая часть мастерская Варден. Короче, вот так вот, попрошу вам подписаться на мой канал, потому что наша с вами новая цель это 350 подписчиков. Я вообще писала то, что 500, но давайте хотя бы добьем 350 подписчиков. Я очень на это сильно надеюсь. Ну а мы начинаем. Короче, смотрите, все, что у нас есть, это вот такой утеплитель, из которого мы будем вырезать кучу карандашей и ручек, которые нам понадобятся. Еще одна ручка, чтобы отмерять, и ножницы, чтобы вырезать. Вот так вот. А также еще у нас есть линейка, только... А где она? Так, где линейка? Я не понял. Блин. Хотите прикол? А кролик угадался, линейку не взял. Ну, еще есть и линейка теперь. Короче, я это все придумал из-за того, что я изобрел домашнюю обувь. Вот это домашняя обувь. Я их нашел дома. Вот у них подошва. Кстати, она двойная. Я это еще на всякий случай наклеил. А вон двойная. Ну, короче, это все вот так. Ладно. Короче, в первой части мы с вами будем делать лопату. Так что нужно делать еще. Ручка у нас примерно будет. Где линейка снова? Я линейку просрал. Сейчас найду. Нашел линейку. Вот она. Ручка у нас этой лопаты, думаю, где-то будет. Ну, сильно запариваться, мне кажется. Так, не это. Ну, мне кажется, 20 сантиметров она, как и вся эта линейка, и будет. Ладно. Так, сейчас мы с вами будем отмерять 20 сантиметров. Сейчас это все покажу, конечно же. Вот мы с вами тут будем отмерять. Сейчас с вами отмеряем мы. Ой, нужно подцепить это, чтобы вот так вот. Отмеряем с вами мы 20 сантиметров. Как это все тяжело. Ну, вот это. Вот так вот, короче, так мы с вами отмерили. Так, блин, это по длине. А по ширине она пусть будет, не знаю, если этот весь, то нет. По ширине пусть она будет, что? Ну, по ширине она пусть будет. Ага. По ширине она будет. Короче, 4 сантиметра. Сейчас нужно... Надо это отмерить. Так, мы все с вами это сделали. Теперь вырезаем. Мне кажется, насадку нужно было делать больше. Потому что, вот так вот у нас с вами получилась насадка. Так, сейчас мы с вами переходим к... Ой, насадка какая? Держалка, чтобы она вот так держала. Что? Какая насадка? Так, короче, ладно. Палка такая есть для лопаты. Теперь мы с вами будем делать саму насадку. Я покажу, буду делать. Я сделал вот такую, как показать видео. Я сделал вот такую форму необычную. Вот она, если что. Это вот форма насадки. Такую необычную сделал. Сейчас буду вырезать я это. Сейчас будем вырезать.
вами получилось. Такая интересная форма, да. Теперь нам, знаете, что надо? Теперь нам надо вот это как-то вот... Ой, не той стороной. Сейчас... Ну, короче, вот это вот все нужно будет, получается, скрепить как-то так. Все, чтобы оно выпирало. И, блин, ну, короче, сейчас покажу, подожди. Вот так вот. Я с вами это сделал. Так, тут еще остался один карандаш, но он, я думаю, для чего-нибудь еще другого пригодится. Так, теперь нам это все надо скрепить. А чтобы это все скрепить, так, снова подсоединяем тебя. Вот так вот. Чтобы это скрепить, вот у меня есть такая черная изолента. Она нам пригодится для строительства и кое-еще каких видео на моем YouTube канале. Так, у меня есть ножницы, но, короче, учу вас, если у вас нет ножниц вдруг, вы вот так берете и... А со скотчем легко получалось сейчас. И вот так вот можно зубами отодрать. Ну, с изолентой это желательно скотчем. У меня тут конструкция-то развалилась маленько. Сейчас я ее заново соберу и буду все это приделывать. Короче, я конструкцию воссоединил. И теперь, опа, так, все это склеиваем. Я думаю, даже одного раза нам склеить их недостаточно будет. Нужно будет второго раза. Так. Ну, такой. В этот раз я, пожалуй, ножницами это все сделаю. Потому что зубы мне еще нужны. У меня, кстати, тут одного нет. Вот такая история. Так вот, второе заклеиваем. Теперь это заклеиваем. Как это все тяжело, оказывается. Как бы это еще не... Пока что получается как-то так. Но сейчас, я думаю, еще вот тут вот так проведу. Потому что, блин, а то я боюсь, что это развалится. Потому что эту лопату еще в роликах буду использовать. Так, я сейчас снова ножницами это все отрежу. Так вот. Кстати, ладно, пофиг. Так вот это еще все дело делаем. Хоба, вот так это сделаем. Так. Ну, думаю, сейчас это, наверное, вот так вот это все обмотаю изолентой. Кстати, это вот так с обратной стороны выглядит странно, но вот тут лучше. Сейчас, наверное, вот так все обмотаю и вернусь к вам. Дальше это все получается как-то так, но сейчас все вот тут раз и вот тут два, думаю, может даже тут три, вот так сделаю и думаю, нормально будет для этого. Так, ну тут, думаю, я уже на паузу видео ставить не буду и ускорять на X2 тоже не буду, потому что, чтобы вы хотя бы понимали весь процесс. Клею раз, даже, наверное, двумя еще обойдусь. Так вот. И последний раз там надо такую же фигню сделать. Кстати, это, если советую вам, если что-то нужно приделывать на скотч, то советую вам пользоваться не скотчем, а лучше покупать изоленту, потому что в ней плюс то, что в ней вот этот кончик, где нужно отдирать, его легко найти, а на скотче он может так. Вот у меня там, я бы все на скотч мог делать. Мне, во-первых, изолента больше понравилась. А во-вторых, у меня на том скотче я до сих пор, я где-то дня 3 до сих пор не могу на нем оторвать просто. Я не могу, офигеть. Ну, короче, у меня как-то вот такой результат для насадки. Вот тут я тоже сейчас что-нибудь, вот тут я, наверное,
тот самый карандаш. Сейчас вот так вот его, наверное, даже сделаю. Вот так его, короче, наверное, сейчас карандаш сделаю, чтобы он маленько тут впереди упирал. И еще, наверное, тут так 3 каких-нибудь ручек или карандаша приделаю. И потом будем уже это все вот так скреплять. Ладно, я пока что пошел делать с обратной стороны карандаши, приделывать. Пока что для вас пройдет 1 секунда, а для меня, наверное, минут 7-8. Ладно, давайте. Короче, результат вот это с такой, ну, с внешней, так сказать, стороны. Видно, вот этот карандаш, есть чуть-чуть 2 ручки вот эти. И вот как это с обратной стороны выглядит. Так, я тут 1 карандаш примотал, получается, вот. Я его сейчас еще лучше замотаю. Вот эту ручку и такую ручку. Ну, блин, и знаете, я с обратной стороны начал, мне так тяжело, я вообще не могу. Вот эти ручки, они не приклеиваются с карандашом. Я не могу, это тяжело. Сейчас я их еще, наверное, 2 разика подклею. И нормально будет. Вот пока что подождите. Вот такой вот результат с этой стороны. Такой вот с этой. Я офигел. Думала, я еще 2 раза вот так в день подклею и нормально будет. Я 4 раза в итоге еще подклеивала вот эту внешнюю сторону. Вот так вот. Сейчас мы с вами будем приделывать так вот насадку. Ой, ну какой насадку к палке вот такой. Так вот, это будет, вот так вот это приделаем. Но это будет после того, как мы сюда еще, я не знаю, нужно подумать даже, что сюда еще сделать, чтобы она не мягкая, вот эта палка была, а то она мягкая. Для вас пройдет на секунду, для меня очень целая вечность, потому что мне нужно придумать, что вот так вот сюда на это. Вот. Ладно, давайте пока что удачи. Короче, получается пока что как-то вот так. А вот тут еще будет, я их прикрепила, сейчас еще буду вот эти 3 ручки и 1 карандаш, вот эти вот 3, вот так вот туда приделывать, короче. Сейчас буду их приделывать, еще раз приделывать. Почему-то ручка... Ура! Сейчас их буду приделывать. Так вот берем, вот так от чик-чик отрезаем, делаем. Сделаем тебе чик-чик. Не падай, ручка, не падай, родная. Это надолго. Я дын-дын. Поставлю пока что видео на паузу. А я еще тем временем клею. О, господи, ролик уже на 14 минут, офигеть. Я думала, он не таким длинным будет. Так, ладно. Так вот. Так вот, вот так вот. Ой. Если так нормально. И вот тут надо будет, потому что тут оно как раз и может. Вот тут и тут, потому что тут это может развалиться. Кстати, еще завтра я сниму видео, где мы с другом в берлогах выживаем. Конечно, мы там уже не первый день выживаем. Вот так вот. Потому что эти берлоги у нас уже там, так сказать, давненько. Уже даже, так сказать, почти, получается, почти 3 недели. У нас есть эти берлоги, мы там каждый день просто гуляем. И что-то каждый день постоянно делаем. Вот сегодня думали и пытались сделать каркас к нашему новому дому, который ведь берлоги не растает.
летом. И уже даже в конце февраля они растают. Вот такой, короче, сейчас он не растает. А вот тот дом, который мы построим, он, как говорится, зимой и летом одним цветом. Так вот, сейчас я еще один раз сделаю. Ну и, короче, результат не общий, конечно, а вот на этой палке результат вот такой. Правда, почему-то она у меня вот искосилась как-то так. Но думаю, это... А вот сюда мы уже приделаем, где пусто. Сюда мы сделаем вот так вот насадку, чтобы она крепко держалась. И получится такая лопата. Я это все буду скреплять, а вы отдыхайте. Я все еще это все дело скрепляю. Я вот тут заранее это все тут вот это приготовил, так сказать. Все заранее приготовил, чтобы на видео, чтобы вам так много пауз не делать на видео. Так вот это все приготовил. Так это вот так вот уже нормально идет. Теперь надо вот тут вот так это все делать. Ой. Да, это все тяжело, ребята. Это все очень тяжело. Это невыносимо тяжело. Я даже не знаю. Вы даже не представляете себе, как это сильно тяжело. Мне, походу, тут фиксатор придется делать. Ой, это тяжело, короче. Ладно, я сейчас все доделаю и результат покажу уже в конце. Получился результат. И всем пока.